Сейчас сталкиваются все больше и больше людей. Я говорю о проблемах аллергии, потому что наш воздух, наша вода, наше питание, ну, заставляет нас сталкиваться с этими проблемами. И действительно, пока кормишь ребенка грудью, как-то с этими проблемами ты не сталкиваешься. Я даже вот по себе до года и трех месяцев кормя своего ребенка грудью, мы вообще не знали, что это такое. А вот после этого, ну, какие-то вот такие вот возникают иногда вопросы и проблемы. И для этого выступления, которое волнует нас всех, я с огромным удовольствием приглашаю сюда на эту сцену врача аллерголога, который приехал к нам из Чернигова. Это менеджер нашей компании Сахно Наталья Михайловна. Здравствуйте, дорогие друзья, дорогие фараверцы. Я сегодня очень рада видеть вас всех и поделиться своим опытом применения продукции Forever благодаря Леночке и Мише в педиатрической практике. Прежде чем начать говорить о проблемах аллергии, я хочу сказать, что как аллергологом точно так же и заниматься продукцией Forever я стала не случайно по личной проблеме. Я сама аллергик, у меня дети аллергики, и был такой период, что э, один доктор, когда я была молодым врачом, и наша старшая дочь, у нее были очень тяжелые в раннем возрасте, в 10 уже периоде, 10 месяцев ребенку было, очень тяжелые астматические приступы. И когда мы только после окончания института, вот, еще не совсем знали, как лечить, доверялись другим врачам, и после того, как постоянные капельницы не помогали, и однажды ребенка забрали, делали капельницу, а я зашла в ординаторскую, и один доктор мне сказал, Наталья Михайловна, а чем вы так плачете? Вы молодая женщина, здесь уже крест, это будет инвалид ваш ребенок, понимаете? А вы молодая женщина, родите себе второго здорового ребенка, успокойтесь. Это, я вам честно скажу, было в моем сознании полностью был какой-то переворот. Я думаю, неужели я врач? Я чего училась, и я не смогу вылечить своего ребенка. Ну, не говоря уже о себе, что у меня аллергия была. Мы, значит, работали в начале участковым врачом. Аллергии тогда, конечно, на участке было не столько, как сейчас. Если у меня полтора, полторы, тысячи было детей на участке, из них где-то 150 детей до года, два-три случая с эдативной диатезой только было. Вот. И все равно я понимала, что справиться на основании тех препаратов, которые рекомендовали наши протоколы, мы не можем. Мы можем на какое-то время просто убрать симптом. Но проблема, как была, так она остается. Вот. И по дочке скажу. Мы обращались к лучшим специалистам, светилам нашего города Чернигова. Потом мы ездили в Киев, и мы видели, что это все безрезультатно. Тогда мы решили с мужем, что нам надо, наверное, учиться дальше самим и поменять школу обучения. Поскольку мы обучались в Киеве, мы поехали в Харьков. В Харькове тогда было больше развито подход к фитотерапии. И здесь, слава Богу, я поняла, что надо что-то менять. Не только доверять традиционной медицине. Протоколы наши хорошо, они убирают симптомы, но они не излечивают, я вам с полной серьезностью говорю, не излечивают болезнь. И это постепенно перелом сознания, привело к тому, что я начала искать какие-то новые методы лечения, на что я верила и на что я рассчитывала. Более подробно начала заниматься фитотерапией, прошла курсы по фитотерапии, заваривала какие-то сборы, а потом начала искать фирмы и услышала о том, что есть фирмы, которые уже готовят готовые сборы, есть, есть готовые соки, готовые продукты. И так это все привело меня в порядок. Значит, и очень вам хочу сказать, что очень хорошие положительные результаты. Вначале я проходила все на себе, на своей семье, а когда получила хороший результат, я начала предлагать это все людям. Теперь о аллергии. Аллергия действительно это стала сейчас очень большой проблемой. Аллергия это спутница цивилизации. Чем больше развит мир, тем больше существует разных проблем со здоровьем. Во-первых, экология это воздух, это вода. И самое главное это питание. Питание это точно, потому что я могу это полностью доказать, потому что я работаю с детьми, я их сажу на диету, монодиету, потом расширяем диету и видим, вводим какие-то продукты и видим, какая реакция. Значит, наши дети, наши мамы и вообще мы очень неправильно питаемся. Мы очень много едим сахаров, мы очень много едим жирных, насыщенных жиров. Очень много едим консервированной пищи. Вы посмотрите, что даже в детском питании масса эмульгаторов, консервантов, красителей. И это все очень негативно сказано на здоровье детей. Во-первых, за 30 лет работы врачом, а проблемами аллергологии занимаюсь с 90-го года, я увидела, что эти все, вот это некачественное питание, несбалансированное питание, содержащие консерванты, пагубно влияют на, на, здоровье детей. И хочу вам сказать, вот кто был в Чернигове, у нас на дне успеха, я говорила, что сейчас у нас очень много случаев вот, по Черниговской области и по Украине в том числе, что уже у четырехмесячных детей у нас есть сахарные диабеты. У маленьких детей 10-месячные онкологические заболевания. Это все тут нарушенный иммунитет, что убивает и консерванты, красители и так далее. Понимаете? Вот. И уже не говорю о том, что какой рост идет аллергических заболеваний. С каждым годом это действительно аллергия растет. Что такое аллергия? Аллергия это в принципе нарушенный иммунный ответ. Есть такое понятие в медицине, что аллергия это истерика иммунитета. Это неправильно, неадекватная реакция организма на какие-то определенные раздражители. Хочу сказать, что для каждого возраста есть свой орган-мишень по развитию аллергии. Чем меньше организм, вот маленький возраст, это в основном от рождения до трех лет, таким органом-мишенью является кожа. Дальше аллергия, люди говорят, что, а, можно не лечить диатез, он перерастет. Ребенок вырастет, перерастет. Это абсолютно неправда, потому что перерастет на следующую ступень. Вот. Следующая ступень есть такое понятие аллергический марш. Первая ступень это атопический дерматит, вторая ступень это аллергический ренит, и третья ступень это бронхиальная астма. Вот следующая ступень, это как раз идет, идут детки от 3 до 7 лет. И в этом периоде уже органом мишенью становится носоглотка. У детей развиваются аллергические риниты, начинаются обструктивные бронхиты. И если в этот период ребенка не лечить или неправильно лечить, значит аллергия перейдет на свою последнюю ступень, это бронхиальная астма. Значит, теперь я остановлюсь на каждом клиническом проявлении аллергии. Значит, первое это идет атопический дерматит. Атопический дерматит, как я уже сказала, в основном поражаются это детки маленького возраста. Ну, если их неправильно лечить, он остается и на всю жизнь. И хочу сказать, что даже вот женщины часто... У женщин есть такая проблема, что там уревая, часто демодекозы, особенно сейчас они участились. Доказано научно, что это все идет с детства. Это те аллергические реакции кожи, это тот нарушенный иммунный ответ кожи. И к э, те крема, которые не подходят людям, мы просто не исследуем все составные части кремов. Они вызывают аллергию и в итоге убивают тот же иммунитет кожи, которого нет, и идут, э, растут разные патогены или условно-патогенные бактерии на коже. Так что прежде всего даже взрослых людей с проблемами кожи вы должны знать, что надо лечить аллергию, надо очищать организм и повышать иммунитет. Значит, при атопическом дерматите, что первое надо сделать? Во-первых, мамам рада, если матка мяща, то проще. В любом случае должна быть диета. Есть продукты низкой аллергенности, средней и высокой аллергенности. Надо убрать те продукты, которые, которые относятся к высокой степени аллергенности. Ни в коем случае, даже наши педиатры делают ошибку, называют, что мамочка, если вы кормите ребенка, у него аллергия, вы должны питаться говядиной. Говядину, телятину, коровье молоко, рыбу, белок яйца, все, что красное, оранжевое, это все надо убрать. Значит, мама должна, а если это ребенок до года, соответственно, ребенок, они должны много пить качественной, хорошей воды. Есть продукты с низкой, в крайнем случае это средним уровнем аллергенности и получать профилактическое лечение. А что для этого нужно делать? Конечно, есть врачи, они это все понимают, а люди, которые не врачи, попытаются популярно объяснить, что происходит с организмом, когда идет аллергия. Во-первых, нарушается, я сказала, иммунный ответ. Нарушается работа желудочно-кишечного тракта. Часто у детей, которые страдают... Всегда... И идет замкнутый круг. Что надо делать? И возникает аллергия. И получается, что организм из своих токсинов очень много. Организм пытается от этого как-то избавиться. Значит, кожей выходит покраснение, выходят те токсины. Если более старший ребенок, тоже в организме токсинов достаточно, он пытается слизями, чиханием, насморк если у души, он тоже пытается защититься, у меня своего достаточно. А мы что делаем? Получается, что при ринке мы расширяем сосудосудующие препараты, чтобы расширить слизистую, до бесконечности это нельзя использовать эти препараты не больше пяти дней. И были даже случаи смертельные, когда применяли сосудосудующие препараты в нос, а дети умирали, и взрослые умирали. И точно так же про бронхиальные астмы. Организм бронхоспазм, пытается защититься. А мы что делаем? Бронхогилитаторы. Мы расширяем бронхи. С одной стороны это правильно, а с другой стороны это неправильно. Значит, первое, что надо делать при аллергии, это очистить организм от токсинов. И самым главным препаратом, это, я вам с полной уверенностью хочу сказать, что это лучше любого энтеросорбента, это идет наш желтый сок алоэ. Желтый сок алоэ, не буду сильно останавливаться на нем, потому что вы знаете, что это прекрасно идет, как энтеростальбент. Это иммуномодулирующий препарат. Он имеет масса энзимов, что исключает прием дополнительных ферментов, которые входят в протоколы наши. Это дорогостоящие крионы, допустим. Их не надо использовать, потому что энзимы уже есть в соке алоэ. Он обладает бактериостатическим действием, потому что, так как я вам сказала раньше, что если не поступает достаточно ферментов и желчи, растет различная патогенная или условно-патогенная флора. Это могут быть или стафилококи, это могут быть грибки и, что, и, и так далее. Мы можем убить стафилокок, вырастить грибок, убьем грибок, будет какая-то условно-патогенная флора. А как раз сок алоэ он обладает антибактериальным, антимикробным и противогрибковым действием. Значит, первое, что надо использовать у ребенка, это сок алоэ. Я назначаю при аллергии, это по сути мой основной препарат, если очень тяжелый со я могу первое время буквально где-то 7 дней использовать антигистаминные препараты в комплексной терапии, а если не очень тяжело, и, или даже если очень очень тяжело, которые все методы исследования и лечения уже прошли и нет эффекта, сок алоэ я использую в качестве монотерапии, то, то есть диета, вода и сок алоэ. Значит, дозы отличаются. При атопическом дерматите вообще подход к лечению идет э, другой. Есть период обострения, а есть период ремиссии. Значит, здесь подход идет совершенно иначе. Если обострение, я начинаю с капель лю, в любом возрасте. 5 капель, 10 капель, чайная ложка, десертная ложка, столовая ложка. И постепенно довожу даже до 100 грамм в сутки. Это 2-3 дня. На этом и воду. Ограничиваем питание до минимума, исключаем белки животного происхождения. Уже через три дня, хороший эффект, мы снижаем дозу препарата алоэ и идет поддерживающая доза. Доза зависит от возраста ребенка. Если это ребенок до года, это чайная ложка три раза в день. Если это ребенок от года до трех, это десертная ложка три раза в день. Старшим детям это столовая ложка три раза в день. Сок алоэ всем рекомендую принимать от 3 до 6 месяцев. А если возможно, можно даже и год. Но тогда просто маленькую дозу. Чайная ложечка утром, чайная ложечка вечером. Следующий препарат, который обязательно надо означать при аллергии, при всех проявлениях аллергии, это пробиотик. За пробиотик говорили, что это прекрасный живой пробиотик, работающий, потому что есть фирмы, допустим, даже наша Украина выпускает симбитер, там 20 видов бактерий, но честно вам скажу, они не так работают, как пробиотик наш. Потому что есть много бактерий, которые малофункциональны. А здесь как раз фирма разработала 6 ведущих бактерий, 3 лакта и 3 бифидум, которые действительно оказывают очень хороший эффект. Пробиотик назначается маленьким деткам до 3 лет через день, а уже после этих трех лет каждый день одну капсулку раз в день в течение месяца. В период ремиссии, когда атопический дерматит уже немножко ушел, значит, тогда остается доза соколоя поддерживающая, и обязательно надо назначить полинасыщенные жирные кислоты. Как раз в Фореле у нас есть препарат Артикси, куда вход омега-3, омега-9 кислоты, Коновальника Наталья Владимировна прекрасно о нем рассказала, я не буду останавливаться. И обязательно надо еще пройти курс лечения, хотя бы месячный курс, это препаратом Абетакеры. Почему им? Потому что тоже витамин А, который это витамин для кожи, для зрения, и Е, так как часто идет нарушение гормонального обмена. Очень большое вообще значение в лечении аллергии, особенно атопического дерматита, играет уход за кожей. И как раз в парелы есть все для того, чтобы прекрасно ухаживать за кожей и использовать минимум химических препаратов, гормональных препаратов, которые оказывают негативное влияние на организм детский. Первое, что надо использовать, это жидкая мыло. Оно действительно гипоаллергенное. У меня был такой интересный случай, что Моя одна пациентка, она аллергик, она страдала бронхиальной астмой. Девочка накрасилась фломастером глаза и накрасила в виде теней. Конечно, мама расстроена, плачет, что делать? Я говорю, попробуйте мыло. Она говорит, неужели оно не будет раздражать, неужели смоет? Вы представляете, смыло прекрасно, никакого раздражения и смыло тот фломастер. Гипоаллергенное средство можно использовать прекрасно при даже экземах. Следующее, что надо использовать, если мокнуть, потому что есть проявление дерматита, есть мокнущие элементы, есть сухие элементы. Подход здесь совершенно другой. Если мокнуть, можно побрызгать ферстом и после этого нанести алоэ желе. Если кожа сухая, значит, тогда используется очень хороший результат, показал лосьон синенький. Алоэ лосьон синий листочек. Отличный результат. Вся продукция используется два раза в день. Часто бывает, что атопические дерматиты сопровождаются вторичной инфекцией. Присоединяются стептококки, стафилококки, какие-то гнойнички, бактериальные инфекции, микозы, то есть грибковые заболевания. В этом случае используется крем с прополисом. Тоже очень хороший эффект. Дальше, по аллергическому риниту. Аллергический ринит – это идет заболевание слизистой, носоглотки, это комитивиты, это воспалительный аллергический процесс э, слизистой носа. Что характерно для этого заболевания? Это постоянно заложенность носа. Это всегда есть. И э, чихание, слезотечение, зуд слизистой носа. Он бывает круглогодичный. Этот диагноз э, аллергический линит бывает круглогодичный, бывает сезонный. И, соответственно, подход к этому заболеванию в зависимости или это сезонный или круглогодичный совершенно другой значит круглогодичный ринит возникает обычно когда идут идет аллергия на бытовые аллергены это часто домашняя пыль это курение в семье здесь особо должна остановиться потому что для аллергиков курение недопустимо чтобы кто-то курил в семье потому что если курят в семье и есть аллергический лимит, это обязательно разовьется бронхиальная астма. Особенно надо все сделать для того, чтобы убрать аллергический лимит. Если есть у ребенка рецидивирующий абструктивный бронхит, то все лечение направить до 6-летнего возраста. Потому что если после 6 лет остаются абструктивные бронхиты, это практически 90% идет вероятность того, что дальше у ребенка разовьется бронхиальная астма. Поэтому здесь основной упор на лечение аллергического ринита. Если это идет круглогодичный и, и аллергия бытовая, значит, первое, что надо сделать, это химически провести генические мероприятия в доме. Это убрать перья, чтобы не было никаких привых подушек, одеял, влажная уборка. Обязательно использовать наши МПД, исключить всю бытовую химию, это обязательно. Второе, что надо сделать, это так называемая эльминционная терапия. Это очищать слизистую носа. Первое, что можно промывать теми солевыми растворами, которые есть в аптеке, допустим, на насоль или просто физиологическим раствором, и через 20 минут после этого закапывать наш активатор. Это обязательно надо делать, потому что активатор... Маленького ребенка это идет разведенный раствор. Если старший ребенок, это не разведенный раствор. Процедура должна проводиться минимум два раза в день и не менее трех месяцев. Прекрасный результат для лечения аллергического ринита. Если идет сезонный ринит, чаще всего это идет аллергия на пыльцу растений. Здесь подход идет другой. Пьем сок алоэ и вероятно, где-то за неделю-две, а то лучше за месяц, до начала цветения, если известен аллерген, надо проводить специфическую иммунотерапию. В Украине есть аллергены, это специфическая иммунотерапия называется прощенно сит Наша фирма иммунолог вырабатывает такие аллергены. Значит, это идут вытяжки, раз разные разведения. Раньше назначается там, где маленькая концентрация аллергена потом больше, больше, больше. Но, к сожалению, хочу сказать, что, во-первых, это очень дорогостоящее лечение. Во-вторых, это длительное лечение, это от 3 до 5 лет. А в-третьих, у меня были такие случаи, что я назначала раньше, пока я не знала Forever, эту СИД. И было так, что надо перейти на большее разведение, а фирму закрыли, нету сертификатов. И все. У нас проблемы с этим нет. У нас есть пыльца растительная пыльца это тот же сид ее можно использовать вместо тех аллергенов начинать с одной четвертой таблеточки где-то три дня получаете раз в день во время еды получает с пыльцу смотрит если нет аллергической реакции очень медленно чем медленнее вы будете это все увеличивать дозу тем будет более стойкий хороший эффект постепенно до периода цветения довести одну-две таблетки в день. Ну, в редких случаях у меня было так, что я назначала 4 таблетки. Все прекрасно компенсирует. Сок алоэ и пыльца. Вот. И, соответственно, промывать нос, как я сказала, там, э растворами и закапывать активатор. Дальше. Бронхиальная астма. Бронхиальная астма – это, конечно, очень тяжелое заболевание. Оно характеризуется бронхоспазмом, отека слизистой, выделением большого количества слизи, приступы удушья. Бронхиальная астма бывает аллергической теологией, когда основной причиной являются какие-то аллергены. Могут быть пищевого плана, могут быть какие-то бытовые аллергены, а может быть она инфекционная. А чаще всего бывает смешанная, то есть аллергическая, аллергическая инфекционная форма. И подход к лечению совершенно другой. Если это идет аллергическая форма, лечение идет такое, как при лечении атопического дерматита. Это надо выводить аллергены. Значит, это идет сок, алоэ. Вот, обязательно надо назначать а, сорбенты. Созворошенный а, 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 у нас сорбент, это идет С, это на всяких отрубях, это питание. Это надо назначать наш коктейль, который является гипоаллергенным, это соевый белок заменять ребенку надо э, взрослому человеку можно заменять питание, а ребенку давать как дополнительный прием пищи хотя бы раз в сутки полмерной ложечки вот давать питание гипоаллергенное питание пить сок алоэ при аллергической если это идет инфекционная форма обязательно принимается сок алоэ. обязательно надо назначить ему бленд результат прекрасный я назначаю ему бленд по таблеточке два раза в день два месяца. Потом еще месяц назначаю половинную дозу. И вместе с соком отличные идут результаты. И хочу вам сказать, что даже в период приступов прекрасно работает сок алоэ и ему бленд, когда идет приступ бронхиальной астмы. Я исключаю любую пищу у детей. Дети пьют боржоми, где-то 100 грамм в день вода боржоми без газа, просто пьют много воды Пьют сок где-то 100-150 грамм в сутки и мублен по таблетке два раза. И тогда, ну, естественно, если тяжелая степень, можно сальбутамол, а часто даже обходимся без сальбутамола. Прекрасно снимается приступы. Вот возьмите себе на вооружение. Вода, вода боржоми, сок алоэ и мублен. Помогает снять приступы профоспазма прием гинкобилоба. Значит, гинкоплюс. Это препарат, который улучшает именно микроциркуляцию. Принимать его надо тоже не менее двух месяцев. Поочередно, не с самого начала. Вначале принимается Соколое Мубленд, а потом назначается Инка Плюс. Сейчас есть хорошие результаты финских ученых, хотя я это знала и сама и назначала, что при бронхиальной астме физического напряжения прекрасный результат уже доказали финские ученые дает применение на ассорбентной кислоты. У нас для этого есть ассорбент С. Так что по одной таблеточке два раза в день и прекрасный результат. Хочу вам сказать, что сейчас участились, особенно летом, участились аллергические реакции немедленного типа. Это отек Винке, это крапивницы и так далее. И как раз для лечения крапивницы... Тоже очень хорошо на лечение крапивницы действует наш сок алоэ. У меня был такой пример, что поздно вечером уже заканчивалось рабочее время, я уже собиралась уходить, приехала мама, я лечила ее старшего ребенка, она приходит, и младшая девочка, 5 лет, Полностью крапивница, это как пожалила крапива, все, вся кожа полностью красная, огромный отек. И говорит, Наталья Михайловна, помогите. Я говорю, ой, у вас такой стационар, давайте я вас сейчас оформлю в стационар. Она говорит, да мы уже в стационаре у себя в районе 5 дней, на кармонах и на капельцах Эффекта никакого нету. Вы помогли когда-то в свое время старшему ребенку, помогите. Я говорю, ну хорошо, давайте попробуем. А значит, говорю, купите сок, взяли они сок, и говорю, сутки только вода и сок. Мама уехала в 5 часов вечера, все нормально, если да, что-то хуже, вы перезвоните, потому что я беру на себя большую ответственность. Утром еду на работу, звонит эта мама, Наталья Михайловна, ваш ток, от вашего сока нам стало хуже, у нас началась сильнейшая рвота. Я говорю, мама, это не от сока началась рвота, это началась рвота, вырывает ребенок то, что спровоцировала вашу крапивницу, пейте. ну, мама не, при, не приехала, и где-то через два часа позвонила, говорит, Наталья Михайловна, спасибо большое. Ребенок еще два раза вырвал. И как вырвал, я дальше продолжала пить сок, и ребенок сразу же побледнел. Понимаете? Так что прекрасно сок действует. И при крапивнице. У нас тоже хорошие очень наработки по лечению астрономического синдрома у детей. Есть дети, которые хотят и придерживаются традиционной терапии, они идут в стационар, они получают капельцы, всю терапию традиционную. А есть э, люди, которые говорят, мы не хотим. Значит, давайте мы в домашних условиях попробуем. Мы тоже назначим сок. И честно вам скажу, что на утро, если у ребенка было вечером 4 плюса ацетона, те, которые на капельце, бывают 3, а на нашем соке один или вообще нету. Так что берите на вооружение, Лечитесь, будьте здоровы, принимайте продукцию forever. Спасибо за внимание. Если есть вопросы, я с удовольствием отвечу. От насекомых. Значит, просто честно сказать, что именно чтобы это средство для укуса насекомых нет, но эффективно. Если идет аллергия на укус насекомых, значит, надо максимум закрывать все-таки открытые участки тела. А уже где остаются открыты руки или там лицо, вот. Можно смазывать хитом. Это идет как отпугивающее средство от э, насекомых. И очень эффективно даже видели наши коллеги, и Света Павленко, и Лена э, Лепкина. У меня тоже аллергия на укусы ос. И меня укусила оса, и началась острая аллергическая реакция. Я просто помазала нашей генической помадкой, и все, обратная реакция. Через 20 минут даже маленькая точечка. Так что можно использовать и желе, если уже упустили, можно использовать даже нашу единицу помадку. Очень тоже будет эффективно. И хит. Все, спасибо.